Продолжается ваша акция многолетняя от захисту Украинского маяка Сарыч От посягань Лещенко очень трудно тягаться С Черноморским флотом Были суды Были различные так сказать, Действия Но говорить о том что я так сказать, На равных меня ставить С Черноморским флотом Не представляется возможным Что я делаю Я обращаюсь в прокуратуру я, я пишу статьи в журналы, в газеты, в интернете выступаю, но это капля в море. Сегодняшняя ваша передача о национальной безопасности не имеет основной составляющей, а именно выполнение законов. Вот об этом мой вопрос. Вот Скажите, это... а как государство? СБУ, прокуратура, те же суды, о которых вы вспоминали, как государство защищает маяки Крыма? Никак. Никак. На сегодня мы можем с вами вместе отметить семилетие невыполнения решения суда. За этот период времени я написал порядка 5-6 обращений в Генеральную прокуратуру. Прокуроры менялись, а ответы... Такими і були, якими, ну, і остаются условными, так сказати. Це касається... Пане Юрію, можна ви нам пояснити сім років, ви кажете, держава не хоче захищати свої маяки. Ви для себе за сім років зрозуміли, чому держава не хоче захищати? Ну, на різних рівнях, по-разному. Прежде всего це. Это... для самого верхнего эшелона власти Российской Федерации – это закрепление на территории Крыма, на территории Украины. На среднем уровне – это возможность пользоваться южным берегом Крыма. Наверное, бы так не защищали где-нибудь в Северном Ледовитом океане. Вот такая ситуация. Военнослужащие, которые служат, они числятся... За границею отримує надбавку своїм окладам. Ми дуже дякуємо, пане Юрію. Виходить, що українську державу від української держави і зовнішніх впливів захищає одна людина Юрій Лещенко доглядач маяка Сарич. І так відбувається сім років, попри рішення судів.